Счастье, счастье, счастье посылаю моим любимкам, тельцам. Поймали счастье? Посылаю вам. Красивого, нежного, устойчивого счастья. Ну а вижу Розану, слышу счастье. Конечно же, правильно, ставлю красивый, нежный лайк. Именно нежный. Ну, давайте смотрим июль месяц. И смотрим июль месяц для тельцов. Много весь месяц, обо всем месяц, мысли, информация, размышления, диалоги, выяснения. То, что телец не особо любит. Телец не любит выяснять отношения, не любит никаких конфликтных ситуаций, не любит никаких острых углов. Телец уступит. У тельца достаточно терпения. Телец шанс даст до определенного момента, да, чтобы обойти эти острые углы. Ну а весь месяц вот натыкаешься именно на то, что необходимо запастись таким хорошим запас, собрать терпения. Даже не столько терпения, сколько понимания ситуации. Месяц очень сильно и активен будет Меркурий, мысли. А мы с вами знаем, куда мысль, туда жизнь. И вот эта мысль сама по себе, мысль информативная, она очень будет активна в этом месяце. А для тельцов вот управлять в этом месяце вами будет тот, кто вас злит. Вот услышьте, тот, кто вас злит, вот он именно и управляет ситуацией. Убрать эти все раздражители, потому что они владеют и управляют ходом событий, ходом вашей жизненной энергии. Очень сильный Меркурий сделает 3 транзита в одном месяце. В 3 знаках будет находиться Меркурий. Это такая нагрузка для самой планеты. Это активность, такая активность в одном знаке будет 3 транзита в одном месяце, сделает 3 транзита. До 5 числа Меркурий находится в знаке зодиака Близнецы у себя дома. С 5 по 19 число сделает транзит в знак зодиака Рак, а с 19 сделает транзит в знак зодиака Лев. 3 абсолютно разные энергии. И настолько активны каждый день, а то и по 2 аспекта будет выполнять Меркурий. Конечно, это очень большая нагрузка. И появляется много разных раздражителей. Этот процесс просто надо понимать. Поэтому те раздражители, которые явно присутствуют, избавляйтесь от них. То, что вас злит, то, что вас раздражает, вот это и управляет. Как говорится, возьмите ситуацию в свои руки, вы управляете ситуацией, а не то, что вокруг раздражает. И сразу начинает Меркурий 2 числа, когда он еще будет находиться в знаке зодиака Близнецы, то есть у себя дома, сразу 2 аспекта делает. И гармоничный, и негармоничный аспект. И выстраивает трин, гармоничный аспект, и тут же в этот же день делает квадратуру. Квадратуру делает к Нептуну, а трин выстраивает с Сатурном. Сатурн находится в ретроградном движении. Могут вернуться откуда-то, это профессиональные какие-то ваши, где-то вы работали, могут оттуда вернуться
дела, которые, ну, может быть, вам что-то недоплатили, может быть, вас незаконно уволили. Это может вернуться на поверхность. Вполне может быть, что могут вернуться какие-то и судебные дела, которые связаны с бывшими отношениями. Вам что-то нужно завершить, какой-то документ дослать, пересмотр каких-то дел может быть, пересмотр вашего статуса. Вы на какой-то главной позиции были, занимали главную позицию, а по документам вы не были там оформлены. Откроется это. То есть вы работаете уже там 2-3 месяца как? Из прошлого придет. А по документации смотрите, а вы остались в документах на прежней должности и так далее. То есть могут вернуться. Тут же в этот же день квадратура выстраивается, и вот эта иллюзия улетает. Как будто пелена снимается с ситуации. Ты видишь ее совершенно по-другому, ясно и четко ее видишь. Она начинает, эта ситуация, владеть тобой, начинает тебя как раздражитель быть. Вот это все, вот понимаете, что делает Меркурий. Очень-очень и еще раз очень важно набраться, у вас достаточно терпения, прям пройти вот эти вот все, даже можно сказать, вот этот вот месяц, просто вообще проигнорировать какие-то вещи, не нацепить это на себя, не включиться, не подключиться в какие-то, залезть в дебри, потом не нужно будет очень долго от них отделываться. Да, набраться терпения, если вы видите, что ситуация так складывается, пусть она вас не раздражает, оно пройдет этот аспект, и с этим аспектом сам пройдет аспект, и изменения придут другие. Очень хороший 5 числа Меркурий сделает секстиль с Марсом. Вот здесь вполне может быть что-то, даже романтика появится в отношениях. Встречи могут произойти. Это физические люди, Марс и Меркурий. Встречаются люди, добрались наконец-то друг до друга, доехали друг к другу и могут еще и очень вести, мало того, что физически увиделись люди, могут увидеться физически, то еще и очень хорошо выстраивается диалог, обмен информацией, обмен всякими разными отношениями своими. То есть вот такой аспект 5 числа, он как раз, Меркурий сделает транзит в знак зодиака Рак. Это из семьи, может быть, вы с кем-то из семьи связано будет. Наконец-то увидитесь, может быть, дочь, которая должна была к вам приехать, добирается к вам, собирается в семейном кругу. Вы, может быть, смогли добраться наконец-то до родителей, получилась такая возможность. В конце концов, в отпуск куда-то поехали, то, что вы планировали, и у вас, может быть, все было куплено, и билеты, и все, но не было разрешения на выезд или еще какие-то были препятствия. Вот здесь вот на этом аспекте вполне может быть осуществиться то, что ранее задумано. Дальше смотрите, 9 числа опять 2 аспекта делает в один и тот же день и соединяется с Лилит. Все это в Раке, уже будет находиться Меркурий в Раке и делает квадратуру с Юпитером. Такой немножко напряженный аспект. Ну вот так вот, если пройтись по всему месяцу, оно вот так то одно, то другое. И неожиданности. Вот я посмотрю сейчас Уран. С Ураном тоже Меркурий будет, Уран у вас находится, и уже долго у вас находится Уран. Поэтому не удивительно, что для тельцов прям иногда такое что-то неожиданное или такое что-то вдруг случайно происходит. Ну, Уран столько времени у вас находится. Он, кстати, будет делать гармоничный аспект с Меркурием. То есть вы по этому аспекту 14 числа Меркурий находится в Раке, делает чудесный секстиль с Ураном. Вы можете узнать, принесет вам известие, пополнение услышите, узнаете, может быть, в вашей семье или у ваших близких, у ваших родных, у ваших детей пополнение. Это могут быть и переезды, это могут быть и покупка, которую вы сделали, очень удачная покупка. Вот что-то долго не продавалось, и удачно находится покупатель. Вас сумма устраивает, сделка вас сама устраивает. Неожиданно, случайно, очень хорошую получаете подтверждение этому. Ну что еще? Посмотрю еще, что давайте Венеру посмотрим, ваш управитель Венера. Но Венера не так активна в этом месяце. Она сделает всего 3 аспекта. И аспекты все 3 сдержанные, так скажем.
сдержанные аспекты, потому что выстраивает квадратуру к Нептуну. Юпитер, Венера и Нептун между собой выстраивают квадратуру. Сама по себе Венера, когда с Юпитером, это наивысшая стадия чувств, в любви, понимания, идиллии. Но это сам по себе очень хороший аспект. Но выстраивается квадратура. Вот понимаете, еще раз и еще раз, это о том, что что-то внутри не дает, завладело, вот что-то завладело, какая-то, то, что злит, вот оно этим владеет. И это даже вот этот аспект показан. Там, где должна быть идиллия, это наивысшая точка любви, когда Венера с Юпитером, вот что бы они ни делали, когда они соединяются или когда они аспектируют друг другу. Но в данном случае аспект квадратура. Как эти две наивысшие точки, которые всегда друг друга тянутся друг к другу, понимают друг друга, поддерживают друг друга, очень хорошую создают атмосферу, вдруг они между собой выстраивают злость, раздражительность, делают друг другу. Это вот, понимая этот аспект, вот эти все раздражители убрать или проигнорировать их, потому что это временно, это пройдет этот аспект и принесет другие события в жизни. Дальше точно так же квадратуру выстроит ваша Венера с Юпитером. Опять Венера – малое счастье, Юпитер – большое счастье. Ну что конфликтовать? Ну что между собой создавать вот такую напряженную обстановку? Вот тоже выстраивается вот таким образом. Но нет покоя, что-то какой-то витает вот этот вот. Но это понятно, у каждого есть повод и причины для этого. В конце концов, в конце месяца Венера также сделает соединение с Лилит. Любой аспект, все, что связано с Лилит, Лилит это фиктивная точка, это черная луна, это луна, это точка, которая всегда нас провоцирует на конфликтность, провоцирует на иронию, иронизировать с тобой, сплетни навести, перепутать, запутать и посмотреть, какая твоя реакция, как ты на нее реагируешь. Тоже сделает соединение Венера. Неудачно, это конец месяца, 27 числа. Неудачные эксперименты, все, что связано с покраской волос, все, что связано со стрижкой, все, что связано даже с покупками какими-то, они не очень будут вас радовать, они не очень принесут вам хорошее такое. Положили, знаете, деньги как будто бы просто так потратили, положили, оно не приносит никакого удовольствия. Ну вот 13 числа полнолуние будет в знаке зодиака Телец, в знаке зодиака Козерог. Это очень хорошее, устойчивое полнолуние, оно для вас символично, тоже приземленное. И полнолуние, которое просит сделать выводы. Не итоги подвести, не черту подвести, а выводы сделать. А вывод у вас один. Убрать раздражители, которые вами овладели. Ситуацией этой владеют. Вот этот прям вывод сделать. Что меня раздражает, если на работу вы идете? Да, она может быть близко к дому расположена, ваша работа. Да, может быть там и оплата хорошая. Но там есть раздражитель. И вы набираетесь этого. Чаша терпения, которая внутри, вот в эту чашу у Тельца есть, вырабатывает это терпение. И вот эта чаша, она переполнена. Оно вырабатывается, но она уже переполнена. Уже этот источник, который должен вырабатывать терпение, он заканчивается. Потому что все, чаша переполнена. Но какие-то обстоятельства так складываются, что вы вот ходите на эту работу. То есть вот этот убрать раздражитель. Если вы не можете это сделать физически, вы зависимы от этой работы или вы зависимы там, от отношений каких-то, внутри поменять. Это опять Меркурий. Внутри поменять свое отношение. Не раздражаться, сказать, у меня это временно. Или а меня устраивает зарплата, поэтому я обращать на какие-то эти вещи не буду внимания. Или если в отношениях вот что-то у вас такой раздражитель в доме, в ваших отношениях, но вы понимаете, что вы сейчас пока не можете, у кого-то дети, у кого-то жилье и так далее, связанные люди. Настроить себя здесь, отношение свое поменять. Вот. 28 числа будет новолуние в знаке зодиака Лев.
амбициозное такое новолуние. Очень люблю новолуние во Льве. Это ты, когда что-то мечтаешь, что-то желаешь, какие-то планы строишь, ты всегда их осуществишь. По Льву новолуние это просто, новолуние во Льве это просто думай, планируй, мечтай и иди к своей мечте. Ты обязательно ее исполнишь, ты обязательно до нее дойдешь. Такое прекрасное будет новолуние 28 числа в знаке зодиака Лев. Что еще какие? Ну вот в самом начале еще месяца Марс тоже. Вот все планеты как-то вот немножко в таком подвешенном состоянии, неустойчивы, а все чуть-чуть как будто зависят от этого, от информационного потока. Но это и действительно абсолютно соответствует. Вот как будто ждешь чего-то, вот ждешь какого-то вот подвоха. Смотрите, Марс тоже сделает квадратуру с Плутоном. И Марс, и Плутон – это управитель Скорпионов. Плутон находится в Козероге, Марс находится у себя дома в Овне. Между собой выстраивают квадратуру, конфликтную ситуацию. Ну, для чего создается это? Марс – это давай перспектива, движение, делаем, попробуем, начинаем. А Плутон – выжидать, подождать, искать справедливость, и искать взвешенность, продумать время. То есть медлит это все, делает. И ты вроде как-то поступил тебе поток желаний, поток информации, что-то делаешь, но с другой стороны какая-то то пелена какая-то, как ясность становится, то ты приземляешься, думаешь, ой, а что ж тут, как тут. То есть настолько мысли, энергия Меркурия, энергия, куда Меркурий, туда и вот жизнь твоя, вот эта вот жизненная твоя энергия, она настолько активна, что ты от нее, ну да, от нее будешь, ну просто день ото дня, вот такой будет, ну вот такой будет июль. Он как будто бы немножко переходной. Вот что-то мы в июле, какая-то вот эта вот информационная встряска, что-то нам покажет. Мы уже вот с июля месяца, вот туда ты идешь, уже как-то второй этап начинается. Больше ясности становится, больше становится понятно, куда со всем с этим ты пришел. Ну, у каждого в своей ситуации. Вот плюс-минус такой месяц. Конечно, будем за ним следить, конечно, будем в течение месяца каждую неделю рассматривать ситуации, которые будут складываться. Но, конечно, тельцы выстраивают так свою жизнь, чтобы в ней было больше комфорта и самому себе, и всем окружающим. И это просто ваше, как говорится, спасение. Те тельцы, которые именно таким образом выстраивают свою жизнь, они проживают счастливо жизнь, потому что комфорт создают. Да, силой своего терпения, да, даже и уступками, но все равно это комфорт. Ты его делаешь это для того, чтобы создать своей семье и самому себе комфорт. Но всегда есть предел. Всегда говорю, что да, тельцы хорошие, все, но есть пределы. Когда кто-то говорит, я поссорился или я там как-то поконфликтовал с тельцом, это вы должны понимать. Это все, это человека уже до конца довели. Это уже все, шансов больше не было, если уже отреагировал телец. Ну что, мои хорошие, бесконечно вас уважаю, обнимаю. Вы мои, знаете, вы мои любимки. Спасибо за лайки, спасибо за поддержку. Счастья, счастья, счастья посылаю вам. И столько терпения, чтобы у вас его всегда не то, что хватило, а еще и всегда в запасе было. Вот такого вам посылаю. У вас его и так много, чтобы оно не иссякало. Вот в запасе всегда было. Обнимаю вас.